точно, это снегирь, ребят. Смотрите, какой красивый. Красная грудка. Я вам дам, садитесь на стульчик, я вам сейчас дам, Андрюша. Смотрите, красная грудка, черная головка. Хвостик, да? Весь заснеженный снегирек. Заснеженный, заморозился. Да. Обязательно. Мы его сейчас полюбим. Не дали? А кто? Мне кажется, ребята, что он у нас очень грустный. Да? Что-то, наверное, с ним случилось. А слушай, оказывается, он нам, знаете, что рассказывает? Он прилетел в первый раз зимовать к нам. И не знает птиц, с которыми ему придется рядом зимовать. Просит нас, чтобы мы ему помогли. Поможем? Да! Познакомим его с птичками? Да! Познакомим. Давайте мы посадим. Бедный, да, посадим его повыше. Да, мы его вот сюда посадим, да, чтобы он нас хорошо видел. Он здесь согреется, на нас будет глазками смотреть. А мы с вами давайте вспомним, Агниш, какие птицы остаются у нас зимовать. Агниш, какие птички у нас остаются зимовать? Давайте будем отвечать по руке. Клим. Это как называется птица? Подожди, Гриша, я сейчас все покажу. Как называется эта птица? Голуби. Голуби, правильно. Голуби. Еще. Маш. Синички, точно. Сейчас мы найдем синичку. Синичка, совершенно верно. Так, еще какая птичка у нас остается зимовать? Антош. Снегирь. Снегирь, вот он у нас сидит здесь. Еще какая? Марика. Ворона я видела. Ворона, точно. Вот она какая. Она никуда не улетает. Она у нас здесь живет. Еще. Глеб. Что я видела? Белки. Мы про птиц сейчас говорим. Про птиц. Подсказать вам? Да. Давайте, буду показывать картинку, а вы Клёс. вспоминайте. Клёс. Клёс, конечно. Клёс. Клёс. Так. А вот эта птица как называется? Дятел. Дятел. Зимует у нас здесь? Да. Зимует. Дятел, точно. Так. А вот эта птичка всем знакомая? Воробей. Конечно. Воробьишка. Пташка, серая рубашка, да? И еще одна птичка у меня есть. Буду вам и так рассказывать. У нее длинный черный хвост. Точно. Правильно. Молодцы. Сорока. Вот посмотрите внимательно все на этих птиц. Гриша. Клим. Клим. Это про сороку. Все правильно. Посмотрите на всех этих птиц. И скажите мне, пожалуйста, как можно одним словом назвать всех этих птиц? Они какие? Зимующие. Правильно, молодцы, зимующие. Почему их так называют? Кто знает? Ну что значит зимние, Марика? Они только зимой прилетают. Не совсем так. Они у нас зимуют, да? И никуда не улетают, поэтому они называются, давайте вместе скажем. Зимующие. Молодцы, умницы, зимующие. А какие еще птички есть, которые улетают в теплые края? Их как называют? Перелетные. Правильно, Антоша, перелетные. Давайте вместе скажем. Перелетные. Да, только вы не кричите, а говорите, хорошо? Перелетные, совершенно верно. Ну что, Снегирю, чтобы лучше познакомиться с этими всеми птицами, нужно будет про каждую из этих птичек рассказать. И мы ему обязательно поможем, да? А сейчас я вам предлагаю поиграть в игру. В эту игру мы с вами уже играли. Она называется «Птички по дорожкам». Помните? Ага. Поделимся сейчас с вами на стайки. Я уже знаю. Да, это домики. На стайке. Значит, у нас будет стайка синиц. Стайка синиц это будут у нас девочки. Девочки будут синички. Будет стайка воробьев. Это будут мальчики. И будут у нас 3 ворона. Сейчас выберем. Антон будет ворон. Тая будет ворон.
И Ульяна будет ворон. Хорошо? Запомнили? Смотрите внимательно, ребята. У воронов домик черного цвета. Почему? Потому что черная крыша и вся черная. А почему у воронов черный домик? Ну что, он сам черный. Да, все верно. Этот домик черного цвета, потому что вороны черные, да? Бывают серые и темно-синие, но в основном, смотрите, у них какие крылышки черные, да, голова черная. А бывают даже полностью черные, да? Она полетела куда-то. Так, а вот это чей домик? Кто догадался? Гусеница. Точно. Почему? Потому что у них грудка желтая. Маринка так думает, а ты почему так думаешь? Как думаешь? Они все желтые. Синичка, почему желтый домик? Агниша, у Синички почему желтый домик? А посмотри-ка, у нее желтенькая. Потому что она есть синичка. Желтенькая грудка, да, ярко-желтая, да, поэтому и домик. Она тоже не ярко-желтая. И домик им поставим желтого цвета, да? Так, и третий домик для кого? Снегирей. Как я вас запутала-то? Снегирей, точно, у нас будет стайка снегирей, стайка синичек и вороны. Хорошо? Значит, девочки будут у нас не воробушки, а снегири. Запомнили? Да. Девочки, снегири. Мальчики, синички. Антон, Тая и Ульяна – вороны. Запомнили? Все. О, вы синички. Мальчики все, которые не вороны. Группе. Как только музыка закончится, нужно всем птичкам встать около своих домиков. Договорились, Гриш? Все, домики расставляем. А мы что будем на этом голове? Это снегири. Полетели по круге все птички. Каждый на ступеньке встаем. Совершенно так, кто где? Кто где? Заблудились. Смотри, где твой домик? Синичкин домик где? Вон, Глеб, вон, скорее. Скорее. Девочки молодцы, мне кажется, первые заняли свой домик, да? Вот, молодцы. Занимаем свои домишки. Молодцы. На нас смотрит, да? А вы в своем домике сидите? Так, еще разочек поиграем. Сейчас домики поменяю местами. Будьте внимательны. Итак, так, Глеб, где Синичкин домик? Где твой домик? Скорее. Ты же воронёнок. Молодцы, быстро догадались. Все, ребята, молодцы, хорошо поиграли, весело. Садитесь на стульчики. Садитесь на стульчики. А сейчас нам нужно будет рассказать про каждую из этих птиц. У меня для этого, я напомню, у меня для этого есть картинки, подсказки. Смотрите, я их приготовила для вас. Вот этот вопросительный знак будет обозначать название птицы, про которую мы с вами будем говорить. Вот этот цветовой круг будет обозначать цвет, да, птички. Какого цвета ее части? Крылышки, головка, животик, да, лапки. Так, Потом покрутить ее, потом. да, вот эта картинка будет нам о чем рассказывать? Кто догадался? Что есть? Чем птица питается, да? Что она любит есть? Чем она питается? А мы же с вами уже говорили, да, что у нее разный корм. У разных птичек разный корм может быть. И последняя картинка, что может обозначать, как вы думаете?
Сколько? Пение. Да. Какой издает ли эта птица звук, да? Умеет ли она петь? Да. Издает ли какой-нибудь она звук? Совершенно верно. Итак, я вам сейчас расскажу про птичку, которая мне очень нравится. Эта птица называется... Да, эта птичка называется клёст. Она, ребята, посмотрите, Красного цвета. у нее голова, брюшко и спинка рыженькие, да? А крылышки коричневого цвета и хвостик коричневого цвета. Очень красивая птичка. И у нее, ребята, необычный клюв крестиком. Помните, мы с вами тоже уже об этом говорили? Потому что... Да, крестиком. Потому что эта птичка любит питаться семенами из шишек, да, Агнюша? И чтобы их достать, ей нужен вот такой необычный клюв. Он ей помогает доставать, да. Ребят, издает ли эта птица звук? Да. Эта птичка умеет петь. И мы с вами слушали, да, как она умеет петь? Совершенно верно. А сейчас кто хочет рассказать про какую-то из этих птиц? Пойдем, Агнюша. Про какую птичку ты хочешь рассказать? Про ворону. Давай, мы ее сюда поставим. Смотри на картинке подсказки и рассказывай. Я расскажу. Про ворону. Угу. Какого цвета? Вот такие. Какого цвета крылья? Черные. Черного, да. Голова. Голова такая черная. Да, совершенно верно. А грудка? Грудка белая. Серая. Серая Серая. грудка. Да. Серая. Смотри следующую подсказку. Чем любит питаться ворона? Ребят, давайте вспомним, чем любит питаться ворона, подскажем Агнюше. Семенами. А помните, я вам рассказывала, что у нее Они она на может воздух питаться? прилетают. Они воздух, когда прилетают. Совершенно верно. Они могут даже питаться разными отходами, да, пищевыми, которые остались от человека. Даже на мусорке, да, Агнюша? Которые Может ворона еще питаться. не доели. Если человек выкинул мусорку, она что, даже балкон может есть. И может это съесть. Да. Да. А у нее есть звуки? Издает звуки ворона? Подождите, Агнюша рассказывает. Умеет ворона звуки издавать? Да. Да. Умеет. Слышала, да? Да. Очень громко она. Что Я делает? очень слышала. Каркает, конечно. Молодец. Садись, Агнюша. Про ворону рассказали. Ты послушал Снегирь? Он запомнил про ворону. А теперь пойдет Антон расскажет нам. Идем, Агнюша. Выбери птичку. А мы, ребята, с вами учимся слушать друг друга. Маша. Антон нам расскажет про кого? Угу. Светло-коричневого цвета, точно. Он издает звуки. А следующая картиночка какая у нас? Он ест семена. Семена, и может крошки, да, еще кушать хлебные, еще что? Только не жареные. Ну, не жареные. Не жареные семечки, да? Не жареные семечки, правильно. Жареный хлеб. Да, Он издает звуки. да, он умеет петь, Да. да? Причем очень звонко, да ведь? Все, Снегирь, услышал? Это про воробушка. Молодец, Антош, садись. Так, пойдем, Маша, пойдем. Про кого будешь рассказывать? Про синицу. Ну давай, красивая птичка. Громко только, Маша. Это? Я сейчас буду рассказывать. Про синичку. Давай, молодец, только громко. Ага. Так, смотри. Какая картиночка? Ну, рассказывай. У синички? Синички, желтая клетка. Угу. Как? Черная головка Ага. и белая еще
Белые щечки у синички. Вот какая симпатичная птичка. Правильно, молодец. Дальше картиночка какая следующая? Синичка любит. Что любит кушать синичка? Ребят, кто подскажет? Зернышки. Зернышки. Семечки. Да. Маш, а еще про какое лакомство мы говорили, которое синичка очень любит зимой? Но это лакомство только человек может ей дать, да? Это что такое? Кто-то помнит? Семечки. Нет. Ну, семечки тоже человек дает. А еще кусочек. Хлеба. Нет. Хлеб тоже. А еще Морковка. такой кусочек беленький. Сало. Сало, Антоша, правильно. Синичка любит сало. Да, зимой. Не соленое, да? Сало любит. Ну, еще какая картиночка у нас осталась? Она умеет петь, и причем очень звонко, да? Мы слышали, как синичка поет? Звонко-звонко. Молодец, Маш, садись. Особенно, когда в стайке соберутся, так звонко поют. Я хочу. Идем, Глеб. Выбирай себе птичку. Про крesta мы уже рассказали. У нас остался дятел и сорока. Какую ты выберешь птичку? Давай, про дятла расскажи. Только громко. Давай, потому чтобы ребята все тебя слышали. Рассказывай. Нет, давай, начнем с первой картинки. Я расскажу. Про кого? Дятла. Про дятла. Дятла. Молодец. Так, рассказывай. У него на голове Угу. Что у него было? белый. Какой цвет ты? Блин. Белый. Вот этот. Вот этот цвет какой? Классный. Красный, да. Красная шапочка у него на голове, да? Еще. Дальше. Еще какого цвета он? Серого. Черные крылышки. Да, черный. Угу. А грудка? Белая. И беленький там есть цвет. И еще какой? И черный есть цвет, да? Угу. Верно. Так, дальше. Чем дятел любит питаться? Что он делает? Чем? Червяками. А где он их достает, червяки? Червяков? Жучков, личинок и червяков. Где он достает тебя? Из деревьев, да. Он что делает-то? Клюет. Стучит по дереву, да, и достает оттуда себе пропитание. А когда очень холодно, он еще чем может питаться? Помните, я вам рассказывала, какую хитрость он придумывает? Между веточек-то он что вставляет? Шишки. Да, он вставляет шишку, да, чтобы шишка не падала. И оттуда клювом что достает? Клюет. Клюет, достает что? Семечки. Семена. Семена. Угу, совершенно верно. И последняя картиночка. Он умеет петь. Звуки он издает, да? Да. Звуки издают. Громкие, звонкие звуки. Совершенно верно. Садись, Глеб, молодец. Я. Ну, у нас осталась сорока. Тоже красивая птичка. Пойдем, Глеб. Я не Глеб. Ой, Гриша, извини, пожалуйста. Начинай. Я расскажу. Я расскажу. Про кого? Ну, как называется птица? Сорока. Да, про сороку. Рассказывай. У нее длинный хвост. Да. Какого цвета, Гриш? У нее черная голова. Угу. И у нее синие крылья. Темно-синие, да? Угу. Бывают даже прям черные совсем. Угу. У сороку как называют? Сорока белобокая. Это что значит? У нее бока какого цвета? Белый. Белые? Белый. Да, белые. Так, хорошо. Чем сорока любит питаться?
Ребят, чем питается сорока? Давайте подскажем. Семенами, да? Да. Может и крошки есть. Семена разные, даже ягодки может есть, да? Которые остаются на деревьях. Да, Гриша? Да. Сорока белобока, замечательная птичка. Садись, молодец. Ну что ж, я думаю, что Снегирь остался доволен. Точно. Он нам говорит спасибо. Он про всех птиц теперь узнал. И теперь ему будет среди них очень даже весело и интересно, потому что он с ними почти знаком. Отпустим его? Да. Пусть он летит, я его сейчас отнесу, он улетит, будет дружить со всеми птичками. А мы с вами займемся чем-то интересным. Нам Снегирь принес игру, ребята. Да, вот такую игру. И сейчас мы с вами в нее поиграем. Проходите за столы. Я вам сейчас ее покажу. Я вам сейчас дам на каждый стол конвертик. В этом конверте есть картинки птиц. Целые картиночки, да? И есть еще разрезные картинки, цветные. То есть части ее, да? Сейчас покажу вам. Вот такие вот части цветные. Нужно будет из этих цветных частей выложить целую картинку. На эту картинку можете части накладывать, и у вас получится целая такая картиночка. Поняли задание? Сейчас я вам раздам. Так, это вам. Доставайте отсюда части. А целые картиночки кладем перед собой. Отсюда доставайте. Смотри, Антоша. Достали? Собираем свою картинку. Если вы соберете свою, можно потом поменяться с соседом. Чтобы у вас получилась красота. Как это делается? Нужно разделить, да, у кому какие картинки подходят. Маша, здесь у вас еще остались. Смотри-ка. Ребят, в конверте проверяйте, чтобы у вас было все. Голова. А вот у вас еще есть картиночка. А, наверное же, если не тебе, то Соня. Так, здорово. Здорово. Еще. Это твоя Синочка. Вот, смотри, это ее голова-то, да? Вот так вот ставь. Вот она у тебя. Твоя Синочка. Так. Не получается? Вот какое задание я выполнила. Совершенно верно. Подкладывай. Подставляй. Собрала уже. Молодец, Маша. Помоги Ульяне. Кто свою картиночку собрал, помогайте соседу. Другую. Нет, почему? У нее простая картинка. Давай, Ульяна, все правильно. Уже почти у тебя готовая сорока. Давай посмотрим. Так. Николаевна. Вот, смотри, все уже почти сделано. Так, это носик у нас остался, да? Это носик у нее. Да, будь здорова. Так. Вот. И последний треугольник будет, смотри-ка. Вот. Куда же она у тебя делается? Она же была у нас здесь. Николаевна. Вот, видишь, какая красивая совушка с совяками. Молодцы! У тебя какие птички? Хочет. Снегири. Да. Вот как Я снегири.
А у тебя какая птичка? Синица. А у тебя-то какая птица? Кто это? Посмотри-ка на дереве. Это кто сидит в красной шапочке? Дятел. Да, это дятел. Правильно. А у тебя, Маша? Сова с советами. А у тебя, Ульяна? Ульяна, какая птичка у тебя? У меня синичка. Нет, это снегирь, Ульяна. Снегирь с красной грудкой. У тебя, Амелия? Снегири. Снегири, да? Уже подсказали. Тоже снегири. Так. Трудное задание было? Да. Ну, вы справились, молодцы. Ребят. Упала тебе. Здорово. Ребята, чем мы с вами сегодня занимались? Делали птиц. Делали птиц. Складывали картинки. А еще? Говорили про птицы. Разговаривали про птиц. А кому мы рассказывали про птиц? Снегирю. Снегирю. А зачем? Он не помнит. Он не знаком с этими птицами, да? Да. Он прилетел сюда первый раз зимовать, он с этими птицами не знаком. Помогли Снегирю? Да. Скажите, а про какую птицу вам рассказ понравился больше всего? Мне понравился. Про какую птицу? А мне понравился. А мне понравился. Мне понравился. Про Снегиря. А Про что понравилось? Про ворону больше понравилось? Про дятла понравилось Глебу. Антоша, а тебе про кого понравилось? Ни про кого не понравилось? Про ворону понравилось. А Маша, тебе? Про Снегиря. Молодцы. А тебе, Глеб? Про сороку тебе понравилось? Все птицы интересные. Про что, Миша, понравилось? Про какую птичку понравилось? А как называется? Синичка. Синичка. Солнышко выглянуло. Ребята, вы большие молодцы. Мы сегодня с вами помогли птичке познакомиться, помогли Снегирю познакомиться с какими птицами, как их называют одним словом? Зимующими птицами, да. Молодцы, спасибо вам большое. Мне было тоже с вами интересно.